Так, выходим мы на пляж и видим вот такую вот красивую мирную картину. Вон там какая-то молодая девушка стоит, студентка, наверное. Вот. Все как-то прямо спокойно, тихо, мирно. Благодать. И, конечно же, снова нам небесный художник разрисовал небо какими-то интересными такими зарисовками. Прям так вот смотришь снова и снова. Все очень красиво и интересно. Немножко разные какие-то стили в виде линий, потом в виде каких-то таких более расплывчатых пятен облаков. Вот как-то вот так это все выглядит интересно. Я тогда дойду до воды уже и запишу эту красоту для всех людей, кому интересны такие красивые виды, такая атмосфера. Ух. Ну я понял, это, наверное, девушка-то не одна. Наверное. А нет, вон там еще одна сидит. Ну да, это, видимо, парень или мужик там. Дрова ищет, ты понял. Но это не важно. Вот, снова я покажу небо. Вот так оно красиво выглядит. Не, ну, слушайте, реально какой-то, кто там, Пикассо или кто. Так вот что-то намалевал такой. И снова картина на миллион. Прям теплый вечер. Вечера были холодные, вот недельку так вспомнить назад уже прям аж холодные. У меня замерзли там ноги в шлепанцах совсем. А по песку я ходил, так вообще ноги замерзли. Пришлось потом одевать шлепанцы. А сейчас прям так тепло, ощутимо тепло. Так мы здесь живем в России очень даже неплохо. Ну да, вон парень этот пошел к той девушке и сейчас будет делать костер. А вон там какие-то две девушки сидят, тоже совсем молодые, уже с костром. Вот так. Хорошее у нас место, видите, люди отдыхают, наслаждаются пейзажем. Так, слева я вижу кучку уток. Они плывут от меня влево. Ничего себе, какой классный костер. Почему у меня такого костра нет? Так что как-то так. Тоже хочу костер. Может быть, пойти дальше и найти костер. Что там кто-нибудь костер сжег.
Он может там остаться. Так это все выглядит. Как вон там девушки сидят. О, и там костер зажгли. Отлично. Отлично, романтично. Ух ты, что себе, в отблеске костра прям классно выглядит. Здорово. Здорово. Вот такая вот эстетика. В самом-то деле. Эстетика. Каждому свое, как говорится. Так, что я пока закончу. Так, всем удачи. Сегодня, кстати, какой у нас 17 сентября 2025 года. Было сегодня плюс 22, если что, у нас на Обском, в Академгородке, скажем так. Все. Ну, там слева, я смотрю, аж 3 девушки сидят. Надо же. Все, всем пока.